Добрый день, уважаемые участники вебинара о реализации проекта «Шахматы в школу» в Республике Коми. Сегодня мы с вами собрались для того, чтобы обсудить опыт реализации данного проекта в образовательных организациях республики. И нашу встречу мы начнем с общения с заместителем начальника отдела развития общего образования и воспитания Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми с Савиной Юлией Анатольевной о перспективах реализации данного проекта в будущем году и предстоящее время. Вам слово, Юлия Анатольевна. Добрый день, уважаемые коллеги. Я представлю краткую информацию по развитию шахматного движения на территории Республики Коми в общеобразовательных организациях Республики Коми. С 2017 года наша республика активно подключилась к российскому проекту «Шахматы детям». И на сегодняшний день более чем в 70 общеобразовательных организациях Республики Коми в рамках внеурочной деятельности или реализации дополнительных общеразвивающих программ наши дети играют в шахматы. И обучение детей шахматам осуществляется также и в рамках реализации учебного предмета шахматы. Вместе с тем мы отмечаем, что на сегодняшний день это очень важное направление. Вместе с тем требованиями федеральных государственных образовательных стандартов общего образования оно не носит силу обязательности. Кроме учебной деятельности у нас занятия по шахматам проводятся в рамках реализации летних лагерей с дневным пребыванием детей, на школьных каникулах. Информационную методическую поддержку данному проекту обеспечивает Институт развития образования. Кроме того, успехом по реализации данного проекта является то, что теперь на систематической основе учителя имеют возможность пройти курсы повышения квалификации. И вот так, по последним данным, ежегодно проходит обучение на курсах 24 педагога общеобразовательных организаций Республики Коми. Обучение у нас проводит Акулин Владимир Борисович, президент Шахматной Федерации Республики Коми, по дополнительной профессиональной программе повышения квалификации, методика преподавания курса шахматы. На сегодняшний день у данного проекта у нас есть очень твердые, уверенные позиции движения вперед, потому что наша республика с 2019 года подключилась еще к реализации федерального проекта в части реализации национального проекта образования, а именно в 2019 году на базе 22 сельских общеобразовательных учреждений Республики Коми открыты центры образования цифрового и гуманитарного профилей «Точки роста». И в данных центрах обязательно предусмотрена должность педагога по шахматам. И поэтому на сегодняшний день данные учебные занятия по шахматам идут у нас на системной основе. Кроме того, реализация нашего проекта имеет четкую перспективу к росту, потому что в следующем учебном году у нас еще откроются 42 точки роста, а к 2021 году у нас уже по Республике Коми будет открыта 101 точка роста. На сегодняшний день у нас 326 образовательных организаций, это получается порядка 40-45% школ у нас будут педагоги по шахматам на систематической основе работать. В результате деятельности данного проекта 6500 детей обучаются игре шахматам в рамках урочной и внеурочной деятельности, а к 2021 году количество таких детей мы уже планируем достигнет порядка 17 тысяч человек. Поэтому на сегодняшний день мы понимаем, что уровень сложности реализуемых программ по обучению игре шахматам, он разный. Он зависит от уровня подготовки и личной инициативы, увлеченности преподавателей. И на сегодняшний день стоит у нас наша главная задача о том, чтобы на муниципальном уровне, на школьном уровне обязательно был поддержан администрациями учреждений
интерес к обучению детей игре шахматов, чтобы вы искали заинтересованных лиц на условиях сетевого сотрудничества, расширяли данное поле деятельности. И сегодня в нашу студию пришли еще коллеги, которые как раз расскажут о том, каким образом они реализуют данное направление в рамках двух разных направлений. Первое — это то, что мы уже знаем в рамках неурочной деятельности и реализации дополнительных программ. А второе — это в рамках работы центров точек роста. И завершая свое выступление, необходимо отметить, что со стороны Института развития образования вам будет оказана методическая поддержка. Курсовая подготовка продолжится, и, вероятно, ее нужно расширять, чтобы у нас охватить как можно больше людей. И в результате цель-то нашего конечного проекта в том, чтобы у наших детей формировались и расширялись наши и математическая логика, и способность к изучению точных наук, и кроме того, чтобы дети учились качественно организовывать свой досуг. Спасибо. Юлия Анатольевна, правильно ли мы понимаем, что на настоящий момент в связи с увеличением количества точек роста нам нужно уже думать о мероприятиях, которые бы объединяли все эти центры и те образовательные организации, которые в рамках неурочной деятельности реализуют этот проект, общими мероприятиями? Вот как вам кажется, что бы могло войти, так скажем, в качестве перспективных мероприятий либо направлений деятельности на будущее? На будущее, но это в первую очередь развитие конкурсного пространства среди обучающихся, раз. Второе — это реализация лучших практик по работе данных программ на муниципальном уровне и, конечно же, на региональном уровне. Вот эти составляющие. И третья важная составляющая — это, конечно, курсовая подготовка учителей, которые будут обучать детей игре шахматов. Действительно, институт запланировал на следующий год реализацию программ именно по этому направлению, поэтому, уважаемые коллеги, мы приглашаем вас принимать активное участие в повышении квалификации в рамках данного проекта. Мы благодарим вас, Юлия Анатольевна, огромное спасибо. Уважаемые коллеги, как уже анонсировала Юлия Анатольевна, мы хотели бы сегодня представить опыт образовательных организаций, которые участвуют в реализации данного проекта. И я хочу передать слово учителю начальных классов муниципального общеобразовательного учреждения «Начальная общеобразовательная школа номер 6 города Сыктывкара» Кайгородцевой Наталье Владимировне. Пожалуйста, Наталья Владимировна. Здравствуйте. Хочу представить опыт нашей школы во внеурочной деятельности шахматы в школе. Наша школа работает по учебным пособиям Прудникова и Волкова, издательства «Просвещение». Данные издательства представлены на экране на презентации. Так как у нас начальная школа, то, конечно, мы используем 1, 2, 3, 4 год обучения. Хочу отметить, что это не классы, а именно год обучения. Так как этот проект был у нас с 2017 года запущен, то у нас классы были, группы обучения на шахматах были сборные. То есть и в первый год обучения в моей группе занятий были собраны дети 1-2 класса. Во второй год обучения 2-3 класс. И данный сейчас 4 класс, у меня собрана группа детей 3-4 класс. И есть новички группы детей со 2 класса. Так как учащиеся 4 класса заканчивают обучение в начальной школе и переходят в среднюю общеобразовательную школу, то приходится нам группы эти дополнять. Наша группа, наполненность наших групп учащихся, они составляют 15-16 человек. Цель, конечно, создание условий для гармоничного когнитивного развития детей младшего школьного возраста путем массового вовлечения детей в шахматную игру.
Именно шахматы в школе отличаются от спортивного направления тем, что мы должны вовлечь детей, заинтересовать детей. Детей, желающих очень много, это правда, действительно. Если в спортивных секциях таких детей отсеивают, оставляют только самых способных, то мы ведем работу со всеми детьми, которые хотят играть, и стараемся поддержать их интерес. Наша программа построена таким образом. Место в учебном плане занимает 1 раз в неделю. Каждый год обучения у нас отведено 30 часов на каждый год обучения. Здесь же программа у нас есть и теория, и практика соревновательная деятельность. В теории мы обязательно первые уроки посвящаем это сведению из истории шахмат, где мы в 1-2 год обучения знакомили детей и с великими шахматистами. В 3-й год обучения добавляем сюда знания о какие виды соревнований есть. И все это представлено в наглядных пособиях, в учебниках и рабочих тетрадях, которые мы используем. Базовые понятия шахматной игры также вы видите на экране, что в 1-й год этих базовых понятий, конечно, часов уделяется очень много, так как детям надо много что изучить, много что узнать. 2-й, 3-й год все закрепляется и вводятся новые базовые понятия. Конкурсы решения позиций – это небольшие турниры, можно сказать, в уровне соревновательной деятельности в своей группе. И здесь, конечно, на 2-й, 3-й год больше этих практик. Соревновательные турниры в 1-й год обучения были только в своей школе, соревнования, турниры проходили. Во 2-й год мы уже стали выезжать в Северную Олимпию для того, чтобы познакомить детей именно с условиями соревнований, ну и, конечно, посоревноваться с ребятами, которые занимаются долго, посмотреть, как говорится, на других и показать себя. В 3-й год обучения мы добавили соревновательную практику, это товарищеские турниры с другими школами и на уровне Дворца творчества, который у нас есть в городе. Ну и шахматные праздники всегда заключают наш год обучения, когда мы с детьми готовим разные конкурсы, также можем подготовить какие-то интересные задания. Дети с увлечением втягиваются и принимают в этом участие. Хочется отметить, что влияние шахмат на логическое мышление учащихся. Так как у меня в моей группе занимаются дети с разных классов, я, конечно, могу проанализировать детей, которые занимаются из моего класса. Таких ребят у меня 7 человек. Хочу заметить, что на экране 2-й мальчик – это ребенок, который пришел со 2-го года обучения. В 1-й год он не занимался. Проявился интерес и стал ходить, заниматься. Конечно, мы видим, что идеально все это 100%, конечно, логические задачи ребята не решают, но хочется отметить, что все шахматисты логические задачи на данный момент решают. Конечно, логические задачи тоже бывают разного уровня. Есть полегче, где просто вставить, например, в промежутке цифры, а есть и задачи, которые посложнее. Хочется отметить, что вот шахматисты, по крайней мере, всегда берутся, всегда стараются, если даже не всегда находят окончательное решение, но их путь логического размышления уже можно увидеть. Это, конечно, радует. На этом я хочу завершить свое выступление. У меня есть вопрос, Наталья Владимировна, относительно трудностей. Вот с какими трудностями вы сталкивались при реализации данного проекта? Ну, во-первых, трудность наша была в том, что, во-первых, разновозрастные дети. И действительно, когда, например, 4-й класс, они заканчивают обучение в начальной школе, уходят, приходится брать новых ребят. Конечно, старались брать ребят, которые говорят, что мы умеем играть в шахматы. Но на практике выходило, что на самом деле ребенок-то играть и не умеет, то есть не знает, как фигуры ходят. И с ним приходилось дополнительно, опять же, при повторении, опять уделять внимание тому, что пройдено. То есть опять смотреть, как ходят фигуры. И, конечно, всегда на занятиях мы начинаем всегда с такого мешочка волшебного, где ребята достают фигуру, рассказывают, что за фигура, как ходит. Это, конечно, рассчитано для того, чтобы те дети, которые подтянулись, чтобы тоже они это знали. Также мы часто используем, особенно на 1-м году, в 1-й год обучения использовали
шахматы, потому что там про фигуры действительно замечательная программа, где показано, как фигуры ходят, где дети могут поиграть. И для закрепления знаний тоже в 4 классе иногда берем для таких детей, которые только пришли, мы это используем. Я благодарю вас за то, что вы представили именно анализ по развитию логического мышления. Скажите, пожалуйста, вот только ли в позитивной динамике развития логического мышления вы видите эффекты от обучения детей шахматам? Да, конечно, нет. Шахматы – это такой же вид спорта, где ребята учатся и эмоционально сдерживаться, учатся и выносливости, и каким-то другим каким-то качествам, учатся и правильному общению. Поэтому, конечно, тут не только в развитии логического мышления, это и умение вообще ребенка держать себя в коллективе, и умение общаться, и, конечно же, умение думать, прогнозировать и так далее. С точки зрения методической поддержки педагогов, реализующих программы шахматы, в данном случае, какую помощь или что на настоящий момент необходимо, как вам кажется? Но я как учитель, который сама по себе не шахматист, а который также стал изучать шахматы вместе с этим проектом, то, конечно, для меня очень значимо были бы методические какие-то совещания, собрания, сборы, может быть, учителей, которым более опытные коллеги, может быть, подсказывали, предлагали какие-то, может быть, разнообразные игры, не только шахматы, например, не только уголки, может быть, как-то разнообразить деятельность, может быть, какие-то приемы, которые есть в шахматах, потому что, изучая литературу, это одно, а когда ты это напрямую с более опытными коллегами это смотришь, это, конечно, оставляет более, другой эффект, что ли, положительный. Помимо вот подобных семинаров, подобного профессионального общения, может быть, требуется какая-то помощь от института? В чем вы, может, ее видите? Сложно пока сказать мне. Помощь имеется в виду в предоставлении наглядности. Методическое сопровождение, допустим, да, целенаправленное обучение, организация сетевых мероприятий. То есть что вот вам кажется важным? Мне бы казалось бы очень важным это как раз составление программ. Потому что мы опять же все ищем в интернете, как составлять, как правильно, как написать, что зачем должно идти. И если вот методическое какое-то объяснение была бы помощь вот именно в составлении программы, конечно, тут было бы очень хорошо. Мы благодарим вас, Наталья Владимировна, и желаем успеха в реализации этого проекта. И самое главное, достичь высоких результатов. Спасибо. Спасибо большое. И как говорила Юлия Анатольевна, действительно, начиная с 1 сентября 2019 года в республике стали функционировать Центры образования цифрового и гуманитарного профиля «Точка роста», которые являются структурными подразделениями общеобразовательных организаций, осуществляющих образовательную деятельность по программам разных уровней и расположенные в сельской местности либо в малых городах. И сегодня мне хотелось бы предоставить слово учителю географии, а также педагогу дополнительного образования муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Зеленецкая средняя общеобразовательная школа, в которой также была создана и открыта точка роста, Дунаевой и Екатерине Валерьевне. Прошу вас. Да, спасибо. С детства я увлекалась шахматной игрой, сейчас мое хобби превратилось в профессиональную деятельность. Начинала свою деятельность в детско-юношеском центре, вела секцию шахматы. На сегодняшний день возможности расширились, и сейчас провожу занятия на базе Зеленецкой школы в Центре образования цифрового и гуманитарного профиля «Точка роста». Вот, пожалуйста.
Обучение шахматной игре должно идти с раннего возраста. В процессе игры развиваются умственные способности, концентрация, внимание, мышление, тренируется память и формируется воля к победе. Один из моментов воспитания – это умение проигрывать. Проигрыши научат ребенка воспринимать неудачи как указание на слабые места, которые необходимо подтянуть. Я всегда своим ученикам говорю: проигрывая с достоинством, вы побеждаете самого себя и получаете самое важное – это опыт. А отрицательный опыт – это тоже опыт. Играя с более сильным игроком, вы учитесь мастерству. Цель моей работы – не воспитать гроссмейстеров, а развить у ребенка аналитическое мышление, внимание, коммуникативные навыки, расширить кругозор. На сегодняшний день в секцию шахматы входят 3 возрастные группы. Это младшая группа 7-8 лет, средняя группа 10-11 лет и старшая группа от 12 лет. И в итоге секцию посещают 34 ребенка. Программа составлена на 3 года, по 1 часу 2 раза в неделю. Ну, хочется сказать о истории развития шахмат в селе. Шахматный кружок в школе был организован Александром Павловичем Плосковым в 1985 году, а в детском центре в 1993 году. В то время в шахматы играли с удовольствием и дети, и взрослые. И это неудивительно, ведь Александр Павлович мог заразить своим хобби любого. Ежегодно в Зеленце проводится шахматный турнир, посвященный памяти Александра Плоскова, педагога Зеленецкой школы, тренера-общественника, который внес большой вклад в пропаганду такого вида спорта, как шахматы, и в целом в дело здорового образа жизни среди односельчан. Далее Александра Павловича сменил Александр Карлович Долингер. Это опытный шахматный педагог, гениальный шахматист и замечательный человек. Александр Карлович – пример для своих учеников. Он очень любит свое дело, которое прививал своим ученикам. Сейчас я продолжаю их дело, то есть обучаю детей шахматной игре. В школе проводятся ежегодные турниры, да, это ежегодный общешкольный турнир, это турнир, о котором было уже сказано, в память Александру Павловичу Плоскову. Также проводятся турниры детьми с родителями, и на данном этапе еще проводятся товарищеские турниры. Как педагог, конечно, занимаюсь самообразованием, участвую в конкурсах, прохожу курсы повышения квалификации. Достижения. 1 место в районном турнире педагога, да, по шахматам. 3 место среди педагогов в конкурсе «Сердце даю детям» на муниципальном уровне. 2 место у учащихся в районном турнире и в 18 и в 19 годах. Примером для многих обучающихся является Казаков Артем. Это участник и призер шахматных турниров, принимал участие в турнирах таких городов России, как Санкт-Петербург 3 раза защитил международный рейтинг, Кострома 2 раза, Нижний Новгород 2 раза, Московская область, Анапа, Усинск и Ухта. Дети на него, конечно, ориентируются. Да? Начинал обучение Артем шахматной игры в детско-юношеском центре села Зеленец. Теперь Артем на базе Северной Олимпии. На сегодняшний день Зеленецкая школа оснащена необходимым инвентарем. Имеются все условия для обучения шахматной игры. Материальная база – это демонстративная доска, это комплекты шахмат, шахматные часы и различные дидактические материалы. Конечно же, существуют проблемы. Одна из проблем – это недостаточная заинтересованность родителей шахматным образованием. Недостаточное развитие волевых качеств учащихся. В итоге происходит постоянная смена контингента. Конечно, хочется сказать и в перспективах. Да, в перспективе работы это усилить работу с родителями, приобрести учебники с рабочими тетрадями, освоить различные программы онлайн-режиме,
участие учащихся в турнирах разных уровней, повышение квалификации посредством обучения на курсах, семинарах и самообразования. Свое выступление хочется закончить цитатой, да, Владимира Владимировича Путина. Шахматы — это не просто спорт, они делают человека мудрее, дальновиднее, помогают объективно оценивать сложившуюся ситуацию, просчитывать поступки на несколько ходов вперед. Спасибо. Спасибо, Екатерина Валерьевна. У меня также есть несколько вопросов о реализации проекта в рамках непосредственно точек роста. И как вам кажется, почему все-таки интереса у родителей именно к шахматному образованию детей вот он не такой высокий? Чем это может быть обусловлено? Ну, это обусловлено, во-первых, очень многие дети посещают такие спортивные секции, да, как баскетбол, волейбол, и достигают побед, да, в течение ближайшего времени. К сожалению, игре шахматам нужно обучаться и набираться опыта. То есть это очень длительный процесс, что, конечно же, родители не так серьезно относятся к этому. Потом детям очень быстро, некоторым, да, обучающимся, надоедает. То есть они сначала хотят, раза 3-4 походят, и мотивация, допустим, падает. Потому что все-таки нужна усидчивость. Как вы поддерживаете мотивацию детей? Помимо с кабинетом, турниров, точкой роста это стало намного легче, то есть очень интересно, да. Потом есть различные игры, онлайн-режимы. То есть мотивацию сейчас, конечно, на данном этапе поддерживать легче. Очень многообразен дидактический материал, да, различные игровые моменты. То есть с увеличением моего опыта, конечно, и у детей появляется мотивация. То есть, по сути, зависит появление точки роста, да, как центра преобразовательной организации, оно дало новый импульс развития Новый шахмат. импульс, да, правильно. Ну и, конечно же, второе условие, это, как вы правильно уже отметили, и не только вы сегодня, это заинтересованность самого педагога и увлеченность шахматами, да, который бы действительно мотивировал обучающихся. Скажите, пожалуйста, требуется ли педагогам центров точек роста, да, педагогам, занимающимся шахматами и так далее, вот какая-то помощь, может быть, в части методического сопровождения, может быть, еще в каких-то направлениях от института, от каких-то иных организаций? Что вы вот думаете? Конечно, образование педагога, то есть помощь, да, так как я тоже не являюсь профессиональным шахматистом, да, я шахматист-любитель, необходимы курсы повышения квалификации, различные семинары, правильно, какие-то разные собрания, методика проведения уроков, то есть повышение мотивации и удержание мотивации, да, то есть это все необходимо помнить. Насколько мне известно, вы проводите не только турниры внутри муниципалитета, но еще и межмуниципальные. Вот поделитесь этим опытом и какие эффекты вообще от организации подобных мероприятий вы видите? Эффект, конечно, произошел сам себя. Дети были настолько довольны, они хотят еще куда-то ездить. Приезжали к нам с Усколомского района шахматисты, да, дети тоже разного уровня, разного возраста. Вот. И мы встречали их на базе нашей школы Зеленецкой, да. Очень понравилось. Мотивация, конечно, повышается у детей сразу после таких турниров, после таких товарищеских встреч. Не между собой в Зеленце, где все знают друг друга, а вот куда-то именно выехать. Будем работать насчет этого, будем усиливать. То есть, по сути, именно организация хотя бы подобных турниров на уровне нескольких муниципалитетов, да, вы увидели колоссальный эффект с точки зрения мотивированности школьников по участию в этом проекте и изучению шахмат как таковых. Скажите, пожалуйста, вы рассказали об одном из учащихся, Казакове Артеме. Есть ли еще у вас такие звезды, которые потенциально тоже могут... Ну, пока, к сожалению, нет, потому что, во-первых, эта звезда, как вы сказали, да, Артем только начинал, у нас обучение шахматной игре, потом перешел в Северную Олимпию, да, то есть у него есть личный тренер, да, педагог, очень сильный, конечно, просто... Моим
учащимся, да, шахматной игре, им, чтобы сыграть с Артемом Казаковым, для них это мотивация, для них они ориентируются на него, то есть и мне, соответственно, ориентироваться как педагогу тоже необходимо. Вот. Нет, больше пока, к сожалению, нету. Привлекаете ли вы его, например, в Обязательно. рамках организации разновозрастного сотрудничества, например? Обязательно мы привлекаем не только учитель. разновозрастного, он у нас и проводит игры сеанс одновременной игры, то есть он один играет против нескольких, также он играл и с опытным педагогом играет Александром Карловичем Долингером, да, то есть проводим разные, да. Еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, занятия шахматом кто больше посещает? Чаще, мальчики или девочки? Ой, да, одна из проблем, конечно же, посещают в основном мальчишки. Девочек пытаемся. Сейчас вот в этом году очень много девочек. У нас 1 класс, 6 девочек. Это, конечно, это радует. И у девочек мотивация высокая, они хотят, они бегут. Очень не хочется, чтобы она у них упала. Очень хочется. Спасибо. Спасибо огромное, Екатерина Валерьевна. Мы благодарим вас за участие в вебинаре и с тем, что вы представили опыт точки роста по организации как раз именно обучения школьников игре шахматам. Благодарим вас, и хотелось бы в самом конце нашего вебинара обозначить некоторые аспекты реализации данного проекта в будущем. Исходя из тех предложений, которые вы слышали, действительно институт возьмет на себя обязательства по проведению курсов повышения квалификации. При этом мы можем рассмотреть разные категории. Это и учителя начальных классов, собственно, те педагоги дополнительного образования, которые непосредственно работают в рамках центров, в рамках структурных подразделений образовательных организаций в точках роста. Ну и, конечно же, это проведение в данном случае семинаров с целью обобщения опыта образовательных организаций по реализации этого проекта, а также организации сетевого взаимодействия. Мы благодарим всех участников сегодняшнего вебинара и желаем всего самого наилучшего. До встречи в следующем году, где мы также будем обсуждать проблемы и опыт реализации данного проекта на территории Республики Коми. До свидания.